Доброго времени суток. Хотел бы записать коротенькое видео о том, как я устраняю щелчки, скрипы, педали сцепления на автомобиле Lada Granta. Значит, многие столкнулись с такой проблемой, что когда машина довольно свежая, но при этом появляется уже где-то на 50, на 60 тысячах неприятные такие ощущения при нажатии на сцепление. Она начинает туго нажиматься, щелкает, бывает, скрипит. Вы там что-то пытаетесь регулировать в тросе сцепления, как-то его смазывать, но это не дает никакого результата. Причина кроется вот в этой вот вилке сцепления выжимной, в механизме выжима. Так, значит, я перешел на монитор, дабы показать, как это выглядит в разборе. Значит, выжимная вилка на Гранте выглядит таким вот образом. Здесь идет такой вот кулачок, сейчас скажу, как он там правильно называется. Опора вилки троса. То есть при выжиме сцепления он упирается на вот эту опору, соответственно, вилка толкает выжимной, дабы сработала корзина. Значит, смотрите, уже как видно на этой фотографии, видите, уже сколько грязи образовалось. То есть вот эта грязь, это скорее всего даже на фото, это я взял с интернета, скорее всего это даже свежая машина, но где-то уже к 50-60 тысячам здесь образуется столько грязи, а откуда там? Это конденсат, это результат износа сцепления, диска, феррадо. То есть и вот это вот все здесь, плюс ржавчина, вот это все, допустим, оно начинает плохо скользить. То есть сам выжимной на фланце начинает плохо ходить. А с завода здесь смазывают вроде как медной смазкой, но суть того, что она под действием температур все равно рано или поздно утрачивает свои свойства. Почему я именно акцентировал внимание в начале, что именно на свежих машинах? Поскольку если, конечно, у вас пробег там овер 200-300 тысяч, вот этот шар, он просто-напросто стирается. Вот эта опора, шар вот этот на опоре. И, соответственно, стирается здесь вот эта выемка. То есть часто даже бывает так, что просто-напросто вилка ломается. Но если у вас машина до 100, там, 150 тысяч, это не та история. Значит, какова наша задача? Значит, нам нужно, соответственно, разобрать, то есть верхнюю часть снять фильтр, снять клапан адсорбера, чтобы получить доступ к вот этому пыльнику. Вот. И смотрите, снимаете вот этот пыльник, и нужно, соответственно, подлезть вот с этой стороны смазкой. Смазку нужно использовать ВДшку, ну, любую жидкую аэрозоль. Ни в коем случае не использовать солидолы, литолы и прочее, поскольку это все со временем становится липкое, тягучее, и у вас будет, наоборот, обратный эффект. Плюс это все размажется здесь по корпусу, начнет попадать на венец маховика, оттуда забьет стартер. То есть нужно такую смазку, которая именно все это снимет, всю эту грязь и смажет вот этот кулачок, опору вот эту вот. Даже если попадет где-то здесь, это даже будет неплохо. Можно отсюда залезть. Вот, смажется здесь подшипник на фото, это здесь, походу, он уже без пыльника. То есть сам по себе выжимной, он идет, у него резиновая защита, то есть туда ничего вовнутрь не попадет. Если там есть смазка, она не вымоется. Здесь фланец,
бронзовый. Я не знаю, кто-то его смазывает, кто-то нет. Я его даже, вот когда меняю сцепление, я его стараюсь не смазывать, потому что все бронзовые втулки, все, это сухое скольжение. Никакой смазки не должно быть. Она через время густеет и наоборот становится туже. Так, то есть вот мы снимаем вот этот вот пыльник, соответственно. Перед этим нужно скинуть фильтр воздушный, клапан адсорбера, ну то есть получить доступ. Снимаем вот этот пыльник и, соответственно, вставляем баллончик с этой стороны и забрызгиваем так, чтобы попасть на вот этот вот, на вот эту вот опору, чтобы она вот здесь смазалась. И даже если там осталась смазка заводская, она ее как бы немножко растворит, и она будет хотя бы работать. Вот. Единственное, что еще какой момент. Ни в коем случае старайтесь вот этот пыльник, если вы его снимаете, и старайтесь как бы или на время одеть обратно трос, либо как-то аккуратно, потому что есть вероятность того, что вы можете вытащить просто-напросто эту вилку, выдернуть, и потом ее будет очень трудно обратно поставить без снятия коробки. То есть она там фиксируется на пружинке, на выжимном. И если она выйдет как бы оттуда, сейчас я покажу, опять же вернусь сюда. То есть вот она, вот эта пружинка, я не знаю, как эти терминологии, как там правильно называется, она отсюда может выйти и в руках у вас останется. Попробуйте потом попасть сюда обратно. То есть нужно снять так, чтобы она не вылезла. Значит, а еще какие бывают причины щелканий, скрипов? Вот это храповый механизм. Это то, что находится в салоне. Вот здесь часто слизываются зубья. Ну, это механизм компенсации натяжения троса. Здесь часто слизываются зубья и уже перестает это все работать. Вы при нажиме механизм не удерживает положение, а начинает проскальзывать, хрустеть. В общем, ну это реже как бы происходит. Часто еще бывает, какая причина, старые гранты. У меня, кстати, уже было 3 машины, поэтому я как бы уже опыт имею с этими грантами. Значит, гранты дорестайлинговые, то есть те, которые не FL, у них вот трос, он идет, допустим, здесь, проходит как бы, и касается лонжерона. Это раньше была такая недоработка, он касается и протирался насквозь, туда попадала вода, и, соответственно, все там закисало, трос начинал туго ходить. Но на FL грантах уже там установили кронштейн, который не позволяет тросу дотрагиваться, обо что-то тереться, в общем, он там надежно удерживается. Поэтому трос на новых грантах он стал более надежным. Не сам трос, а сам механизм этот есть. Далее вот это вот момент, вот эта вот собачка, которая накручивается на трос. Я ее не рекомендую смазывать, она тоже вот здесь вот это все, что он смазал, туда налипает грязь. И со временем она становится только хуже. Начинает затруднительно все это скользить. Тоже это же самое делать ВДшкой, все это пробрызгали, можно даже насухо вытереть. То есть вот этот пластик, он рассчитан на сухое скольжение. То есть это абсолютно... Можно купить эти поводки, бывают, там агат называют. Ну там цена несоизмерима, но она как бы вроде говорят, что легче начинает нажиматься. Но я это считаю ерундой, это так, маркетинг. Вот. И что еще хотел сказать? Еще несколько слов хотел разным хейтерам уделить. Так уж и быть. Значит, тут часто сам смотрю какие-то, допустим, видео в Ютубе по ремонту, и в комментариях наплывают такие вот умники. Начинают там вот граната, нет, ты неправильно сказал, это шарнир равных угловых скоростей. Там начинают, вот знаете, бывают люди, которые действительно, вот он столкнулся с проблемой, ему надо ее решить, и он смотрит видео, как бы
для своей пользы, для своей, как бы, для своих целей. А есть вот люди, которым вот просто нехрен делать, они вот в предложке увидели, допустим, какое-то видео, и давай туда заходить, начинать умника там из себя давить. Ну, ребята, вот вы такие умные, вот кто, вы идите вот в НИИ куда-то, инженерами, там вот сидите с профессорами, там на таком языке общайтесь, да, допустим. Зачем вы вот лезете просто на какой-то частный канал, начинаете там свои 5 копеек вставлять? Ну, не волнует вас эта тема, идите мимо просто. Кто вас сюда приглашал? Это вот я именно тем, которые начинают писать гадости, там, обзывать или еще что-то. Поэтому так вот, без обид, как бы кому это помогло, я рад. Если вас эта как бы тема не волнует, не касается, как бы, ну, просто проходите мимо. Вас здесь никто как бы не жалует. И кто будет писать гадости, обзываться, я буду просто нахрен банить.